la Pope. Колсон мне сказал, что Кэп будет. Надо найти его. О боже. Костюм. Вот, я проверю. Ладно, его вроде нет. Оп. Так. Где же он? Привет. О, Кэп, я тебя на... Не с места. Что ты мне сделаешь тогда этим, железный человек? Ты арестован. За что? Ты не подписал договор супергероя. Потому что я не хочу, и это мое дело. Я супергерой, спасаю мир. Ты должен, а то тебя посадят в тюрьму. Мне придется. Не посадят. Ты уверен? Уверен. Па-дэн-дэ-дэн. Подожди, сейчас бегаю. Стой, остановись. Не остановлюсь. У меня есть запасные. Не ври мне тут. Держи второй. Я. Ты, Тони Старк. Сдавайся, это конец. Я только начал. Да я только начал. Да, конечно. Только Паки не зови, как ты. Чё-дя. А ты тогда не зови свою... Кого, а? Паренёк-паук. Здесь так он тогда Петр не был со мной. Потому что он все равно меня не смог победить, он вообще лох по жизни. Он сможет тебя выиграть. Зря я тебе сделал 500 щитов. Я тебе столько щитов сделал, никакой благодарности. Жаль, что я взял только 8, а нет, 7 даже. Ну и ладно, я тебя сейчас смогу победить. Ком? А, блин. Пошел вон! Да я ты буду бить всем твоим же оружием. Замнил. Верни. Вот это да. В рожу. Я сейчас тебе в рожу буду. На тебе. Ты в рожу не попадешь, потому что у тебя в глазу синяк. Я, ты грязные животные. Так что будем идти играть с котом. Подбежим. А что ты способен здесь? Блин. Куда ты побежал? Иди за мной, Тони Старк. Боишься ко мне подойти? А то иди ко мне сам. А чё это я должен? Тут. Джарвис Пратт, привет. Найди его слабые точки. Мистер Старк, слабые точки его пи... Хорошо, спасибо, я понял. Ну, привет. Давай! Как ты маску починил? Ах ты! Ну что ж, Тони Старк, мне кажется, настал твой конец. Сейчас расслабишь. За ты мне был как не знаю кто. Это ты не можешь подписывать контракт. Я не собираюсь, это мое решение. Это не твое решение. Люди боятся, Кэп. А ты гипнотизировали. Ну все.
Даже вот кошка, я слышу, где-то кошка возмущается. Возмущается, что ты плохой. Да, это... Ну все. Кэп пойман. Джарвис, привет. Сообщи Колсону, что Кэп пойман. Если он скажет, он жив, ты скажи, что он не жив. Так, костюм, охраняй. Я пошел на отдых. Все садятся на бутылку, а я сяду на факел. Всем удачи и всем пока.